Да, друзья, минут 20, наверное, только закинули. Друзья, надо помочь. У нас первая поклевка. Что-то взяло. Карпик. Карпик, да, скорее всего карп. Паровоза не было. Ну, я думаю, маленький, где-то до двушки. Ну, ты знаешь, сопротивляется так неплохо. Да? После Петрова, после Амуров, как-то непонятно. Тяну. Это дуплет. Ребята, это дуплет. Макс, теперь ты главное не спеши. Я не говорил, что здесь два подсака надо. Ты говорил, не, зачем нам один подсак? Достаточно. У тебя есть что-то? Не спеши, не спеши. Да, есть, конечно. Не спеши. Мелкий какой-то. Это мелкий? Но у меня вроде покрупнее. Только не говори, что это амур. Амур. Блин, я его наловился только в Петрова, блин, друзья. И опять амур. Давай, вынимай своего амура. Опять амур, друзья. А что у тебя? А я не знаю, давай ты первый. Подними свою, чтобы я видел рыбу. Может, Может, они здесь не запутали. они запутают. Тоже амур маленький. Тоже маленький амур. Заклеил, короче. Да, амур. А ну, Макс, положи, кайф побалуй. А если потеряем, то 8 страшного. Он маленький, вот это надо. Так все снимается, все нормально. Средний. Наша камера была здесь. Да видите, как я его буду брать. Снимаю. Ты смотри, что делать. Не дается сразу, не дался. Опа. Давай, давай, давай. Давай, друг, давай, хорош. Все, хорош. О! Фух, Давай, там уже следующий ждет. игрушка кинул, блин. Фух, есть. Вот это красава, друзья. Сейчас. Первым делом, что делаем, взвесим. Так, у нас 0. А ну, красавец, насколько ты у нас затянул. Сейчас. Мы тебя сразу взвесим. Опа, 7, 7200, 7, 7200 минус 700, 6,5 кило. Макс, это больше, чем Петрова. Друзья, 6500. Давай, вот там еще ждет, потому что у меня тоже он спустил же. 6500, друзья. Давай, так аккуратненько. Что, иди ко мне. 6500. Вот такой 6500. Тигровый орех. А ну, вот так. Тигровый орех, друзья. Есть. Закидываем. Так, и дальше у нас идет, получается, мой. Сидит там. У меня же там сидит. Не у тебя сидит. Еще вот это. Есть она там сидит? Фух. Друзья, у нас был дуплет. Максим одного засек. Он посидел. Сейчас удочку освободили этот малыш. А ну, Максимка,
Не оторвал. Нафига ты это делаешь? Такой, двушка. Это зачем? Друзья, двушка, полторушка. Вот такой амурчик. Друзья, мы только что взяли 6,5. Такого, друзья, по-любому отпускаем. Маленький, пускай живет. Давай за папой и мамой, правильно? Давай за папой и мамой. Давай, друг. Опа. Все. Ого, вот эта рыбалочка началась. Друзья, давайте с этого амурчика мы начнем свою рыбалку. Мы на канале Рыбалка Кривой Рог. Всех вас рад приветствовать на нашем канале. Заходите к нам в гости, заходите, подписывайтесь. Мы приехали с Максимом, с другом. Максимка у нас сегодня по-любому. Максимка у нас уже на канале был. Максимка, классно мы с ним отловились от Петрова с корабликом. Здесь сюда мы тоже приехали. Максимка привез свой корабль. И мы сегодня будем давать жару на этой реке, друзья. На дикой-дикой речке. Ну что, рыбалочка началась. Поехали, друзья. Друзья, получили поклевки. Так, амура на 5, на 6,5 получили. Смотрите, тигровый орех, кислая груша с попапом. И получили мелкого амура, поймали, как всегда, на 3 кукурузки Golden Cage. Сейчас это все опять завозим. Максим у нас приготовил кораблик. Кстати, Максим, привет. Был у нас новый фильм Петрова. С Петрова у нас рыбалочка с тобой была. Супер просто. Вообще обалденная. Сейчас, смотрите, друзья, засыпаем опять ферментированную кукурузку. Кормки у нас, смотрите, ферментированная кукуруза. И здесь конопля, немного, процентов 20 конопли. И бойлы, пылики у нас тигровый орех. Здесь рыба любит. Мы немного с Максимом узнали, что здесь рыба любит тигровый орех. Поэтому мы с Максимом приобрели себе такие пылящие бойлы, тигровый орех. Сейчас загружаем кораблик и завозим, друзья, оснастку. Так, грузим в бункер. Бункер влазит. С Максимом уже были, я уже знаю, он говорил 700-800 грамм, да? 800, да. 800. Загружаем немного. Оп, ничего себе. Все есть. Завозим недалеко, друзья. Завозим, наверное, метров 80 до той стороны. Стоп. Все, поехали. Это немного левее куста. Слышь? Так, ну что, кораблик у нас завелся. Поехали заводить оснастку. Завозим по ту сторону, не довозя того берега, наверное, метров 15. Сматываем леску на удочку. Чуть-чуть левее, чуть-чуть. Ага, вот так прямо. Сбрасывай. Опа. Кораблик наш завез прикормку. Возвращает Максим его домой. Кораблик у нас быстроходный. Кораблик, конечно, весь супер. Так, ну что, друзья, продолжаем рыбалку свою. Сейчас завезем еще кукурузку Golden Cage. Мурчика мелкого поймали. Вот 3 искусственные кукурузки Golden Cage. Такого поймали где-то до двушки. Отпустили, друзья. Нам как бы, если есть шестерка, зачем нам двушка? Так, Максим кораблик нам приготовил опять под заправку. Сейчас мы его опять заправляем. Ну, друзья, что ферментированная кукуруза, это, кстати, открытие этого года мной. В основном я привык кормиться горохом, а здесь ферментированная кукуруза по амуру вообще просто разрывает.
И были мы в Новоалександровке, мы поймали там своего бигфиша карпуху, так что я думаю, что ферментированная кукуруза у нас не только работает хорошо по амуру, но должна и неплохо работать по карпу. Все, есть. Отправляем в бой, друзья. Максим у нас командир дальнего плавания. Капитан. Капитан, да. Не командир, точно капитан. Капитан, поехали. Оснастки завезены, установили. У нас мы сегодня ловим 4 карповых удилища. Максим забирает свой кораблик. У Максима стоят 3 карповых удилища. Так, ну что, друзья, рыбалочка началась. Сейчас немного тут свингер немного попустим. Это амур опять. Ну, опять я в точку тебе попал. Включил камеру? Да. Друзья, я купался. Подходи. Это пипец. Есть, но небольшой. Ну, мелкий, наверное, двушки. Пошел вправо. Вот это я покупался в трусах тут, в Эджигире. Да не, какие тут уже. Это плавки. Амур, карась или карпуха? Карпуха. Если карпуха, тогда оставляем. Пацак. Тигровый орех, полторушка, Максим. Полторушка. Тигровый орех, только закинул. Оба. Так. Клюнул опять, смотрите. Здесь работает речка, тигровый орех, кислая грушка. Карпик у нас небольшой. Такие ушечки. Ну, видишь, у меня насадки чуть побольше, в 2 раза. Да? Поэтому, да. Я такого думаю, друзья, давайте отпустим. Пускай малышка не растет. За папой и мамой, я думаю, большой придет, да, по-любому. Сейчас его отпускаем, придет большой. Давай, пусть плывет. Классно, все, завозим оснастку. Рыбачим дальше, друзья. Пока мы все, я думаю, супер, просто обалденно. Друзья, поклевка. Да, есть. Так, у Олега долгожданная поклевочка. Это хорошо. Небольшое что-то. Ну, Не, карпик. Сама ближе возьму, чтобы было виднее. Карпуха небольшой. Тигровый орех. Оп. Есть. Оснастка у нас чуть-чуть другая. Тоже тигровый орех. У нас сегодня специфика ловля на тигровый орех. Только единственное, что у нас здесь стоял сверху попапик, кислая груша. Друзья, у нас сегодня рыбалка именно на тигровый орех. Давно мы на орех именно тигровый не ловили. Берем просто все орешек, немного подрезали сверху, немного снизу подрезали. Немного снимаем с него оболочку с ореха. Специфика такая, друзья, что ловля на орех. Нам надо сделать его немного легче, нейтрально сказать, плавучести. Потому что сам орех вроде бы и неплохо работает по карпу, по амуру. Так, срезали. Так, убрали с него. Так, смотрите, берем сверло, где-то 0,5, 5 номер, 0,5. Засверлим орешек под пенопласт. Давайте посмотрим, как это все будет. Засверлим сверлышком вот так орешек. Во-первых, мы вес ореха уменьшаем. Запах по-любому ореха остается у нас, тигрового. Так, сейчас быстренько это делаем. Так, есть тигровый орех.
засверлили. Берем самый крупный пенопласт. И вот просверлили мы отверстие в орехе. И всовываем сюда пенопласт. У нас на толстолоб. Это толстолоб, Макс. Подожди, стой. Потянешь? У нас, друзья, поклевка на толстолоба. Не подсекай. Не. Сход. Вот. Он был сразу сход. Есть засверленный орешек. Вот у нас получилась такая оснастка. Сейчас мы его поставим на нитку, на волос. Поджимаем пенопласт с топорком, чтобы пенопласт не вылетел. Так, устанавливаем волос. Вот, получился у нас вот такая оснастка, друзья. Сейчас будем пробовать именно поймать на нее. Смотрите, давайте сейчас попробуем. Покажу вам, как она будет презентацию в воде. Вот водичку набрали в стаканчик. Давайте опускаем, смотрите. Вот, получается у нас тигровый орех, смотрите, вверху стоит. Пенопласт поднимает. Видите? Оснастка. Нейтральная плавучесть. Крючочек почти нажали. Это просто супер идеально. Вот такая оснастка должна быть не только, как говорится, на тигровый орех. Можно так ловить и на бойлы, на попапы. Макс приготовил уже у нас кораблик. Завозим нашу оснастку. Друзья, смотрите, килограммовый карась. Килограммовый карасище у нас на тигровый орех. Вот так. Вот такие караси, друзья, на речке у нас клюют. Вот это такой тигровый орех, смотрите. Тигровый орех какой. Смотрите, какой карасище прям. Ух, карасище. Вот такой карась пойдет. Так что у нас оснастка не только по карпу, еще и по карасю. Так, выбрасываем ее. Ждем поклевочку. Что-то посерьезней. Я такого еще не видел. Я прям... Давай. Это он. Вот это паровозище. Это паровоз так паровоз. Нет, это ты себе... Это ты тянешь, походу. Так, это вторая сработала, получается, возле камыша. Новая точка. Пролежала 2,5 часа, получается. Да, новая точка, Макс. И была закинута она на этот. Где кукурузки Golden Cage, этот. Паровоз так паровоз. Да, поднизу мои удочки пропускай. Ну, запаровозил капитально. Отпусти его чуть, пусть и под удочками, да. Все, давай подсак тебе поддам. Есть. Паровоз был сумасшедший. Такой, наверное, как у тебя. Не, ну это где-то 5. А не, ну Макс, 5. Давай свищи. Такой, как у тебя. 3800. 300, даже меньше, чем у тебя. 300. 300. Ну, все равно такой красавец. Королевская слива сработала. Королевская слива, друзья. Вот такой красава. Красавец такой, смотрите. 300, друзья. А, красавец. Сидели с Максимом, разговаривали, и тут такой паровозище, сумасшедший был паровоз, не получали поклевки, тут такой паровозище. Заскочили, блин, быстрее, за камеру забыли, быстрее бы только подхватить, подсечь.
Ну, отлично, перезаводимся. Просто супер. Макс, подтекай, блин, он там. Ну показывай, что там. Покажися. Покажись. Карапес, наверное, небольшой. Или амур. Я таки не понял. Карапес и амур. Амур. Ха-ха, друзья, амурчик. А ну давай их нам тут. Амурчик, друзья. Килограмма на 2. Нет, ну здесь, видишь, рыба резвая. Тартанул, да, проехался. Ну, поднимай его вверх. Поднимай. Сдался? Не? Не, опять ушел немного. Все в домике, друг. Никуда ты не уйдешь. О, ну такой он даже больше трошечка. трешечка, даже больше двушки, я говорю. Неплохо. Уже хорошо. Вот такой у нас на зорке. Солнце садится уже. Красава. Красава. Так, Макс, не тот садок кидаешь. Ты что, гонишь? Рядом оно видел? В мой кидай. Так, самое главное сейчас не нырнуть. Я снимаю, давай, давай. Я снимаю. Может тебя подтолкнуть для лучшего контента. Ну я думаю, смотри, кукурузка вся утонула, значит не попапы были. А, вот все, что было, Макс. 3 кукурузки у тебя. Да, вот этот, видишь, да. вот, сработал. Что я тебе говорю, да. Покажи на камеру, нашли. Вот все. И даже там остался этот, по-моему. Все, смотри, остался этот. Да. Стопор. Угу. 2 кукурузки. Golden Cage, кстати, друзья. Golden Catch. Это, кстати, по моему совету Макс приобрел их, да, Максимка? Да. Если бы не я, ты бы, наверное, его и не поймал бы. Да? Так посмотрел? Капец потянул. Да? Бач? Ты на пругу пришел. Якби не я. Ты можешь сказать это на камере? Ты же уже поснимался. Якби не я. Что там, переклеснулся? Что, помочь? Вот это вот поставь. Так, у нас тут, походу, что-то серьезное. Потому что Максим что-то упирается. Ты же видел, как удочку снял? Нет, я не успел. Я пока разговаривал с человеком, я не успел с тобой Человек посмотреть. здесь останется. Человек тут останется. Ну, упирается Максим или рыба. Я не знаю, кто из них больше упирается. Да не, нормально. А ну, что-то там подвел под берег. А ну, выдерни. Фрикцион попущен? Да. Поднимай его, не поднимай его в этот. Подними вверх, чтобы он хапанул воздуха. Я понимаю. Амур. Опять амур, друзья. Опять очередной амурчик у нас. Или карпуха. Как ты сказал, 7? Килограмма 3, если будет, хорошо. О, Макса руки дрожат, смотрю. Хорошо. О, это карп такой на 3. О, красава. На 3 карпа зацепил. Здесь, конечно, рыба резвая. Да, резвый. Согласен. Опа. Ну, это 3 точно, блин. Так хорошо паровоз сделал. Что... Я думаю, даже можно взвесить его. Так, у нас тут весы в 0. 700 грамм на подхват. Получилось ровно 4200. 4200 минус 700 грамм. 3,5 кг. Макс, А что там? красава. Ху-ху. Молодец. 3 кукурузки искусственные. Там, получается, у меня компания Brain Turbo. Это топ, этот попапчик. И, получается, 2 кукурузки Искусственных. Golden Golden Cage, мои. Скажи, что Олег молодец. Ну, Олег, да. Ну, он тебе посоветовал эту кукурузку. Так бы, смотри, без рыбы был бы. Так, на, держи. Сейчас я буду как-то его вынимать, чтобы он не дернулся. Не Давай. было здесь ничего со снастей. А ну давай, красава. Капец, 3,5. 3, молодчага, Макс, красава. Golden Catch, кукурузка рулит. Слушай, а как это? Наконец-то у нас работала не тигровый орех. Ну, а тигровый орех, видишь, на картиках. Здесь, может, амурчик хороший. Сейчас может амурчик, потому что что-то вроде дергает головой, и сработало 3 искусственные кукурузки. Это амурчик.
По идее, да. По идее, возможно, амур. Покажи, что там амур. Да, Амур, хорошенький. амурчик. Амур. Три кукурузки, вот видишь, это амуры. Golden Cage. Я тоже. Будут поклевки сейчас мелкого карпа снова, я буду менять на 3 кукурузки. Лучше амурчика дергать, чем мелкого карпа. И неплохой. Вроде сдался. Ты думаешь? Да. Они так сразу не сдаются. Сдался. Да ну. Вот такой. Ну хороший, на До 4. четверки где-то. Да, 4. Сейчас, наверное, взвесим его, чтобы точно знать, что это четверочный. Давай, подержи. Ага. 5. Ровно 5. 4. 300. 4300, друзья. Вот такой амурчик. 4300. Сейчас мы его. Такой красавчик. Бомба. Да, кидай в море. Закидываем. Есть. Уху. Смотрите, поклевка была. Вот, выставил крючочек немного побольше сейчас. 4 номер. И 3 кукурузки. Golden Cage. Сразу у нас вчера были поклевки на эту кукурузку. Мы взяли амурчика такого где-то на 1,5 до 2. Мы его отпустили, друзья. И сейчас я выставил немного больше крючок. Попытался отсечь. Вроде как бы получается у меня отсечь мелкую рыбу. Вот этим именно крючком. 3 кукурузки. Так, друзья, у нас поклевка вечерняя. Очередная, Максимка. Так, его потихоньку подтягивай, Максим. Идет в бок опять. Вдоль камыша пошел. Пошел именно вот так пошел, друзья. Вот так по камышу пошел в сторону. Все, перешли все оснастки. Мы отказались полностью от тигрового ореха, потому что мелкий карп до 1,5 нас просто задрал. Выставили все сейчас на Golden Cage кукурузку. У меня один вкус, у Макса все стоит на тигровый орех. Вкус тигрового ореха. Карпуха. Ага. Да, такой на 3. Главное, не давай ему слабины, чтобы не было слабины. Потягивай, да. Прокинул. Зацепился, почти прокинул. Оп. Есть. Есть. Ну такой, да. 3. Наверное, такой, как и у нас, 300. Макс немного запутался, сейчас распутает удочки. Так, взял поклевку у нас, смотрите, Golden Cage кукурузка. 400. 4200, 3500. 3,5 кило. Нормально, хорошо, отлично. Кабасенок. Кабасенок. Жирный. Супер, бомба. Все, вот в левую сетку запускай, Макс. Левую, да? В левую, это правая, блин, я же тебе в левую говорю. Ай. Только готовились уже. Дозорки. Да, до зорьки. И вот у Олега поклевочка. Тянет что-то. Да, амурчик. Амур небольшой. На 2. Амур небольшой, друзья. Смотрите, на вечерний такой. Оп. 1,5 амур прицепился, друзья. Вечером на 3 кукурузки Golden Cage. И вот 2 сидят. Красавец, давай его занырнем. Пускай бежит такой малыш. Пускай растет. Главное, чтобы я не нырнул. Ты же меня толкать не будешь. Пускай плывет. Вечером, блин, поклевка. Обалденная природа, закат. Класс. Ух. Завозимся. Ну да. Краблик, смотрите, с освещением у нас ночным. Где тут свет, он горит. Ох.
завезли оснастку. А камера, смотри, снимает как будто днем. Ярко все, но уже хочу сказать, что уже очень-очень так темновато. А камера, смотри, как ярко снимает. Так, ну что, друзья, спать. Завтра домой уже. Все. Переночуем сегодня и завтра уже отчалим. Рыбалочка наша на этом чудесном месте подошла у нас, можно сказать, уже к концу. Я даже не успел обратно за паровозом. Паровоз был хороший. Утренняя поклевочка у меня была уже килошный. Мы даже его решили не вытаскивать. Он спрыгнул с крючка. И вот вторая поклевочка буквально через 10 минут. Следующая. И Олег тянет. Небольшой, да? Не хочет. Видишь, как. Двушечки здесь, ребят, конечно, сопротивляются. Трояк. Троячек? Да, такой А, да. троячок стабильный. Такой утренний красавец. Опля. Троячок, друзья. Где-то 3 Губастый. 300, блин, где-то так. Губастый. Хороший. Опля, пошел. Всё, отлично. Утренний. Так, у нас поклевочка. Максим что-то тянет. Сейчас посмотрим, что там прицепилось. Небольшой. Небольшой, да? Скорее всего, карпик небольшой. Так, Максим, я готов работать на подхвате. Давай его тяни сюда. Ну, на фрикционе работает, уже знаешь, что это такое. Давай, приподними, покажи, что ты там. Карпуха. Ну, карпуха. До двушки где-то, наверное. Оп. Есть, друзья. Все, Максим, ставь удочку, держи свою карпуху. Поздравляю тебя с утренней первой поклевочкой. Да. Ну, такой, не двушка, полторушка где-то. Покажи нам карпушку, Максику. Такого красавца. Выпрыгивает, да? Прыгают. Полторушка. Хороший, хороший. Ну что, поздравляю с первой рыбкой. Да? Утренней. Только завезли сколько? Ну, Минут 20. да, друзья, минут 20, наверное, только закину. Друзья, надо помочь. Максим, немає телефона в кармане? Нет. Повезло тебе. Вот это контент ты сделал. Красава. Красава. Ребята, он лучший. Ладно, давайте, хай вы это выжимается. Выключаемся, друзья. Вы сейчас еще обидится. Да, на камнях будьте аккуратны. Красава ты, Макс. Ну что, друзья, вот наша рыбалочка подошла к концу. Побывали мы с Максимом, съездили на речку. Обалденно половили рыбу. Потягали так неплохо. Потягали амурчика, поймали 6,5. Поймали одного на 4,5. Карпух таких половили по 3,5, таких неплохих. Мелкого карпуху мы всего поотпускали, да, с тобой. Да. Выпустили, взяли с собой довольно-таки рыбы немного в притирочку. Больше половины часть, скажу, друзья, что рыба была отпущенная. Так, ну что хочется сказать. Рыбалка была супер. Тебе понравилось? Да. Ну все, спасибо. Я думаю, в следующий раз мы еще поедем, еще удастся. У нас не было такого, да, бигфиша. Хотелось хотя бы десятку взять. Десятка по всему водоему. И у одного рыбака была десятка поймана, кстати, на водоеме. Один поймал, да, из, наверное, рыбаков здесь человек 50, 70. Одному удалось поймать. Нам, слава богу,
Да, к сожалению, мы не поймали, но зато есть 6,5 килограмм. Амурчик уже хорошо. Ну все, друзья, понравился видос, вас обязательно лайкос. Ну а мы, как говорится, не прощаемся с вами. Мы говорим только до свидания. Все, друзья, давайте. Пока-пока, друзья, пока-пока.